Ну что, мы прибыли на карьер. Посмотрите, как чудесно. Класс. Аня, на той стороне вон как раз стоят все наряды. Не только мы одни приехали. Да. Смеялись. Нет, и нет. Там кто-то, не помню. Здорово. Нет, мы-то нет. Все, чистка пошла. Саша, это тот планка, про который ты писал? Кстати, да. Видишь, как вселенная, Александр, тебя услышала, да? Прикол. Вот такие вот у нас сегодня посиделки в ночь Ивана Купала. Я просто держу на пальце. Не переживай, что уголь пойдет тебе на мне придется. Этой богине. Где костер? Огонь! Дайте Оскар этой богине. Натуля, давай под это. О, отлично. Класс. Класс. Ух, красавчик. Так, отходим. О, опа. Следующий. Слава. Опа, красавчик, молодец. Саш, давай, жги. А чё, давай. Отличный костер. Хорошо, это как раз помоет тебя. Все снимет. Опа, молодец. Ух! Так, Виталий уже разделся, сразу готовый шашлык. Оп! Это женский у нас костер здесь горит. Девчонки жгут. Виталик, это женский костер. Жестко. Так, Виталий уже разделся, сразу готовый шашлык. С ума сойти. Да. Интересно играет у всех по-своему. Аня, отпускай, сердечко открывай. Давай, выкидывай все из сердца. Выбрасывай. В костре сжигайте. Сердечко открываем все, пожалуйста. Сжигаем все из сердца, все из негатив в огне. Через дыхание вдох и на выдохе все в огне сжигаем.
Все, что в сердце накопилось ненужного. Все негативные эмоции. Все убираем. Освобождайте пространство для новой жизни. Мгм. Давай, пускай. Вдох и на выдохе. Еще разочек вдох через нос. И выдох через рот, и на выдох отпускать. Хороший костер. Да. Хороший забор, хороший костер. Держите забор, держите костер. Сжигай все в костре. Давай. Все в сердце закрыто. Ребят, вы что, открывайтесь. Открывайте сердце. Это важно. Мы сейчас будем практику благодарности поедем. Оказывается, Наташа с нами же едет, я забыла. Все, да.